А давай каждый день я сюрприз буду готовить тебе. Стихи новые. Вот прям 6 утра на самой заре. И ты улыбнешься. И приятнее. Легче будешь вставать. У меня миллионы идей, как порадовать и что сказать. Помнишь, как в сказке? Царевич, ложись-ка ты спать. Утро вечером мудренее, а я пошла танцевать и стихи сочинять. Ведь Василисы премудрые милым ночью рубахи шьют, лягушачью кожу снимают, ткут ковры и теплый хлеб пекут, к балу и танцам готовятся, у любимых мужчин сон берегут. Я постараюсь обещание свое выполнять, если не оборвут. А то вдруг лягушачья кожа ко мне совсем прирастет. Или Кощей бессмертный какой-нибудь меня вдруг украдет.